Ну вот, скажи, Полинка, собрали тут вместе все игрушки. Сносит все в одно место, кучу навалит тут. Игрушка, играй с ним. Купили вон новые шуршалки. Ой, ты, господи. Дай шуршалку. Дай шуршалку. Дай шуршалку. Дай. Дай шуршалку. Дай. Вот нам посоветовали купить такие игрушки шуршащие. Сначала не отреагировал. А потом что-то с чем-то. Вот такая еще. Тут и пищащие, и шуршащие. Да. Оп. И шуршалки. Обезьянка ему больше нравится. Дай. Это сразу на 5 надо щенков. Дай. Дай. Отдай. Отдай. Давай кинем. Давай. Дай, мама, киньте. На. Побежишь? Побежишь? Макар. Оп. Дай. Дай, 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 дай. Дай, Макар. Какая игрушка. Отдай. Дай. Все, теперь мячики не нужны. Теперь у нас обезьяна. Дай. Ну, тявкнешь? Тявкнешь? Дай. Ну, дай. Дай. Макар. Пусти. Макар. Дай. Ну, дай. Фу. Макар. Отдай. Голову оторвешь. Ну-ка. Ну-ка. Чух. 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 Тявк. Тявкнешь? Ну, тявкни. Где у тебя голос-то? Полинке покажи. Ну, не хочешь ты гавкать.